Сегодня также перед началом сегодняшнего слова вместе помолимся. 같이 기도하시겠습니다. Вместе помолимся. 우리를 사랑하시는 거룩하신 하나님 아버지 은혜에 감사를 드립니다. Любящий святой наш Господь Отец, мы благодарим Тебя за Твою великую благодать. 이 세상에서 하나님을 멀리 떠나 죄 가운데 살았던 저희들이었습니다. Мы были теми людьми, которые жили далеко от Тебя и жили во грехах 그런 наших. 저희들을 복음으로써 불러주시고 하나님의 사랑을 알게 해주셨습니다. Таковых нас Ты, Господь, призвал к себе и дал нам уразуметь Твою любовь. 하나님의 사랑은 우리를 대신해서 예수 그리스도가 십자가를 지심으로 잘 보여주셨습니다. Эту свою любовь Ты, Господь, показал, умирая на кресте. 그리고 예수 그리스도의 보혈로서 우리의 영원한 죄를 속죄해 주시고 한 소망을 허락해 주신 것 참으로 감사를 Своей 드립니다. драгоценной кровью Ты, Господь, искупил все наши грехи и дал нам живую надежду. 전염병 등 마지막 때에 징조들을 통해서 주님의 만날 날이 가깝다는 것을 저희들이 생각하고 생활하고 있습니다. Через все эпидемиологические болезни, через все признаки, которые происходят в кончине этого века, мы больше познаем о том, что Господь, Твое пришествие в этот мир близко. 주님 만났을 때 부끄럽지 않고 영광 중에서는 저희들 되게 Помоги, 도와주시옵소서. Господь, всем нам, когда мы встретимся с Тобой, чтобы у нас не было никакого стыда и позора, а могли предстать во славу Твою. 이를 위해서 주님께서 저희들에게 귀한 복음을 맡겨 주셨습니다. И ради этого дела Ты, Господь, поручил нам слово благой вести. 하나님의 은혜 가운데 도우심을 통해 많은 사람들이 복음을 듣고 영원한 생명을 얻을 수 있도록 저희를 사용해 주시기를 Через 원합니다. Твою благодать, Господь, помоги и используй нас каждого, чтобы мы могли бы проповедовать это слово Евангелия многим людям. 키르기스탄에 있는 교회들이 함께 학예 수양회를 준비하고 있습니다. И все церкви у нас в Кыргызстане готовятся к летней конференции. 학예 수양회를 통해서 올해도 구원의 큰 역사로 함께 나타내 역사해 주시길 원합니다. Просим Тебя, Господь, чтобы Ты показал действие Духа Святого и мощь Духа Святого через эту конференцию. 전 세계 코로나19 바이러스로 많은 어려움들이 있고 힘든 시간을 보내고 있습니다. По всему Кыргызстану из-за коронавирусной инфекции сейчас очень многие трудности, и многие люди сейчас находятся в страданиях. 우리 세계 곳곳에 있는 교회들마다 하나님께서 지켜주시고 Просим Тебя, Господь, чтобы Ты оберегал все наши церкви по всему миру. 특별히 키르기스탄과 주변에 있는 러시아 등 여러 나라에 있는 교회들 하나님께서 지켜주시기 И в 원합니다. особенности, Господь, молимся, чтобы Ты оберегал, защитил все наши церкви по всему Кыргызстану и также церкви в соседних наших странах, по всей России и по всему миру. 하나님 아버지 키르기스탄의 복음을 위해서 세워주신 교회들마다 하나님의 형제자매님들의 도우심을 통해서 이 어려운 때에 지켜주시고 함께해 주시기를 Ибо 원합니다. Ты, Господь, своей драгоценной кровью искупил все наши церкви и поставил в Кыргызстане, и благослови также всех драгоценных братьев и сестер, которые пребывают в наших 이 церквях. 땅의 복음을 위해서 키르기스탄도 하나님께서 은혜로 지켜주시고 보호해주시고 도와주시기를 원합니다. Ради благовествования в этом мире и по всему Кыргызстану, Господь, оберегай наш Кыргызстан тоже. 오늘도 하나님의 말씀을 사모함으로 함께 말씀 앞에 모여 있습니다. И сегодня также для того, чтобы услышать Слово Твое драгоценное, мы собрались здесь. 하나님의 거룩한 뜻을 알 수 있도록 도와주시고 Просим Тебя, Господь, чтобы мы могли бы разуметь, могли бы распознать истинную, драгоценную Твою волю. 하나님의 진리의 말씀을 통해서 하나님과 주님을 더욱 아는 시간 되게 도와주시옵소서. Чтобы через Слово истины мы могли бы еще больше познать Тебя. 하나님의 말씀이 우리의 위로가 되고 힘이 되게 양식이 되게 인도해 주시기 Сделай так, 원합니다. Господь, чтобы Твое Слово стало для нас утешением, силой и также духовной пищей. 함께 참여하는 모든 형제자매들 가운데
하나님의 특별한 은혜로 도와주시기 И 원합니다. помоги, Господь, особенной своей благодатью всем братьям и сестрам, которые сейчас пребывают с нами вместе. 말씀을 전하는 저희들 입술과 심령 가운데 함께해 И в 주시옵소서. этот час также, Господь, благослови славы уста проповедующих Твое Слово. 예수 그리스도의 이름으로 감사하며 За 기도드렸습니다. все Тебя, Господь, благодарим и молимся именем Иисуса Христа. 아멘. 예, 저희도 성경 시편 22편 Откроем вместе в Библии Ветхий Завет, Псалтырь, 22 Псалом. 시편 22편 Ветхий Завет, Псалтырь, 22 Псалом. Страница 578, 22 Псалом. 일절부터 또 6절까지 제가 읽어 올리도록 하겠습니다. Если открыли с 1 стиха по 6 стих, я прочитаю. 여호와는 나의 목자시니 내게 부족함이 없으리로다. Господь, пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. 그가 나를 푸른 초장에 누이시며 실만한 물가로 인도하시는도다. Он покоит меня на злачных пажитях и водит меня к водам тихим. 내 영혼을 소생시키시고 자기의 이름을 위하여 의의 길로 인도하시는도다. Подкрепляет душу мою, направляет меня на стези правды ради имени своего. 내가 사망의 음침한 골짜기로 다닐지라도 해를 두려워하지 않을 것은 주께서 나와 함께 하심이라. 주의 지팡이와 막대기가 나를 안위하시나이다. Если я пойду и долиною смертной тени, не убоюсь зла, потому что ты со мной, твой жезл и твой посох, они успокаивают меня. 주께서 내 원수의 목전에서 내게 상을 베푸시고 기름으로 내 머리에 바르셨으니 내 잔이 넘치나이다. Ты приготовил предо мною трапезу в виду врагов моих, умастил елеем голову мою, чаша моя преисполнена. 나의 평생에 선하신가 인자하심이 정녕 나를 따르리니 내가 여호와의 집에 영원히 거하리로다. Так благость и милость да сопровождают меня во все дни жизни моей, и я пребуду в доме Господнем многие дни. 예. 지난번에는 시편 22편 말씀을 통해서 하나님이 어떠하신 분인지를 배웠었고요. Прошлое воскресенье, в прошлый раз мы с вами проходили также это 22-й Псалом и говорили о том, кем же является на самом деле Господь Бог. 그래서 이 시편 22편을 암송하고 묵상하는 것이 우리에게 아주 중요하다고 말씀을 드렸습니다. Поэтому я вам также сказала о том, что 22-й Псалом очень важный, поэтому хочется, чтобы вы также запомнили наизусть и по возможности больше размышляли о нем. 예, 1절에 여호와는 나의 목자시니라는 주제를 통해서 주님께서 우리의 목자 되신 것을 말씀을 드렸습니다. Через первый стих, что говорится, Господь пастырь мой, да, через это мы с вами изучили, кто же Он, Господь, который стал мой пастырь. 예, 예수 그리스도의 복음의 말씀을 듣고 믿을 때에 구원함을 얻습니다. Человек, когда уверовал в Иисуса Христа, через веру, он получает жизнь вечную 예, 영혼의 구원을 받음이라는 말씀처럼 и получает спасение души. 예, 구원을 받은 그리스도인들에게는 목자 대신 영혼의 목자이신 주님께 돌아왔다는 말씀처럼 주님 안에 돌아오게 된 То 것입니다. есть человек, который получил спасение души, он возвратился блюстителю душ наших, да, то есть к пастырю. 베드로전서 2장 25절에 있는 말씀처럼 영혼의 목자에게 돌아왔느니라. Первое послание Петра, 2 глава, в 25 стихе говорится, что вы ныне возвратились к блюстителю душ ваших. 그 주님께서 목자가 되시고 우리는 주님의 양과 같이 되었습니다. То есть Господь стал нашим пастырем, а мы с вами, возвратившись к Нему, стали как Его овцы. 우리 주님은 선한 목자이십니다. Господь, Он есть наш пастырь добрый. 예, 선한 목자는 양들을 위해서 목숨을 버린다는 말씀처럼 Пастырь добрый, который полагает свою жизнь за овец своих. 우리를 위해서 십자가에서 죄의 형벌을 영원히 담당하셨습니다. Ради всех нас Он отдал свою душу, да, и дал нам жизнь вечную. 예수 그리스도의 가시멜리관에 쓰였습니다. На Его голову, на Иисуса одели терновый венец. 우리가 생각으로 지었던 죄 때문에 주님의
머리에서 피가 흘려졌습니다. И также Он пролил всю свою кровь, да, вот через все те грехи, которые мы с вами совершали в мыслях наших. 우리의 행함과 이 손으로 지었던 죄 때문에 주님의 양 아래 손에 못이 박혔습니다. За все те грехи, которые мы с вами совершали этими руками, руки Иисуса были пригвоздены. 예, 우리가 죄에 거하고 달려가는 이 발걸음 때문에 주님의 양발에 못이 박혔습니다. Также ноги Иисуса были пригвоздены ко кресту. И за те грехи, которые мы с вами торопились совершать, да, вот, бежали к этим грехам. 예, 우리가 마음으로 짓는 죄 때문에 주님의 옆구리에 창이 찔려서 피가 나왔습니다. За все те грехи, которые мы с вами совершили сердцем, его ребра Иисуса пронзили копьем. 주님께서 우리를 대신해서 징계를 받으셨고 За нас Иисус, Он получил все эти наказания. 주님께서 우리 죄악 때문에 온몸의 상함을 받으셨습니다. И также Иисус пострадал всем телом нашим за нас. 그리고 예수님께서 돌아가실 때 다 이루었다고 И 말씀하셨습니다. также Иисус сказал перед смертью «совершилось». 예, 우리의 죄값을 하나도 남김없이 다 갚았다는 말씀입니다. То есть этим Он говорит, что не оставил в нас никакого греха, за все наши грехи Он расплатился. 염소와 숭아지 피로 아니하고 오직 자기의 피로 영원한 속죄를 이루사 단번에 성소에 들어가셨느니라. Не с кровью козлов и тельцов, но со своей кровью однажды вошел во святилище и приобрел вечное искупление. 예, 짐승의 피는요 해마다 드려서 죄를 속하는 것을 그림자로 보여줬습니다. То есть через кровь тельцов и козлов, да, когда люди приносили жертву Господу, этим они приносили каждый год жертву. Это есть всего лишь тень будущего. 예, 죄 없으신 그리스도께서 우리를 위해서 죄를 짊어지시고 Безгрешный Иисус вместо нас, придя в этот мир, Он взял все наши грехи на себя. 우리 주님의 보혈로서 자기의 피로서 영원한 속죄를 이루셨습니다. Через драгоценную кровь Иисуса Христа Господь нам совершил вечное искупление. 육체의 생명은 피에 있다고 말씀하셨습니다. Потому что душа, тело в крови, написано в Библии. 너희를 위해 이 피를 산에 뿌려 너희 죄를 속하게 했나니 Я назначил эту кровь для жертвенника, 이 피가 곧 죄를 속하느니라 ибо 말씀처럼 кровь сия душу очищает. 에베소서 1장 7절에 있는 말씀처럼 К Ефесянам 1 глава в 7 стихе. 예, 그의 피로 구속 곧 죄사함을 받았느니라. В котором мы имеем искупление крови Его по богатству благодати Его. 예, 예수 그리스도의 보혈로서 우리가 죄사함을 얻고 영원한 속죄함을 얻어서 Через драгоценную кровь Иисуса Христа мы с вами получили прощение, получили искупление всех наших грехов. 주님이 먹이시고 기르시는 우리 가운데 들어온 것입니다. Теперь мы стали как овцы Божии, которых Он сам, Господь, теперь питает. 주님이 어떠하신 분이라는 것을 성경을 통해서 우리는 계속 배우고 있습니다. И через Библию мы с вами все больше и больше познаем, да кто же Он, Господь наш. 예, 이 만물을 보십시오. Посмотрите на все творение Божие. 예, 모든 만물이 하나님의 주신 은혜 가운데서 살아갈 수 있도록 해주셨습니다. Господь Бог сотворил все это, то есть сотворил всю вселенную через свою благодать. 창조해 주시고 생명을 주신 것뿐만이 아니고 Господь не только сотворил, дал жизнь всему. 선한 일을 하셨습니다. Господь также совершил доброе дело. 선한 일을 통해서 생명을 주시고 호흡할 수 있도록 하시고 Через добрые свои дела Господь дает и дыхание, и жизнь всему. 예, 살아갈 수 있도록 하나님께서 하셨죠. Дает также все необходимое в этом мире. 예, 만물의 주인 되신 하나님께서요. Господь, который является хозяином всего этого мира. 예, 살아갈 수 있도록 하신 것입니다. Господь также совершает такие дела, чтобы мы могли жить. 뿐만 아니고요. Кроме этого, 예수님께서 말씀하셨던 것처럼 как Иисус сказал, 예, 주님은 문이라고 말씀하셨고 «Я есть дверь». 예,
양이 들어가면 나오며 꼴을 얻으신다고 말씀을 하셨습니다. То есть, кто выйдет и войдет, тот и также пожить найдет. 사람의 육신만 있는 것이 아니죠. У человека есть не только видимое это тело, 예, 영혼이 있습니다. есть также душа его. 예, 영육간에 주님께서 부족함이 없도록 인도하신다는 И 것입니다. Господь также в Слове Своем говорит о том, что человек и телесно, и душевно не испытывал какого-то недостатка. 예, 성경의 구약 시대의 이스라엘 민족을 통해서 우리는 많은 교훈을 얻고 있습니다. И также очень многие поучения мы с вами получаем через Ветхий Завет, через историю израильского народа. 이스라엘 백성 광야에서 40년을 살았습니다. Израильский народ, он прожил в пустыне 40 лет. 예, 광야가 어떤 곳인지 아시죠? А знаете, да, какая она пустыня на самом деле? 예, 생명을 찾아볼 수 없는 곳입니다. Пустыня — это такое место, что невозможно там найти жизни. 물을 얻기도 힘든 곳이지요. Очень трудное место для того, чтобы найти воду. 예, 그런데 하나님께서 40년 동안 이스라엘 민족을 먹이시고 마시게 하시고 하나님의 은혜 가운데서 인도하셨습니다. И представьте, да, целых 40 лет израильский народ, он также вел по пустыне для того, чтобы их там и кормить, и также давать все необходимое. 예, 하나님께서 두루다니시면서 일을 하셨습니다. Господь также пребывал посреди них и совершал свои дивные дела. 예, 낮에는 구름 기둥과 밤에는 불 기둥을 통해서 지켜주시고 함께 Также 하셨습니다. Господь оберегал израильский народ днем в столбе облачном, а ночью в столбе огненным. 예, 그래서 신명기 2장 7절에 있는 말씀처럼 부족함이 없게 인도하셨습니다. И также в книге во Второзаконии говорится, Господь совершал так, чтобы они не испытывали какую-то нужду. 예, 이것은 우리 신약 시대에 우리의 삶에 대해서도 잘 보여주는 그림자입니다. Это также показывает, как тень будущего в Новом Завете, как Господь будет заботиться о нас. 예, 신약 시대에 구원받은 그리스도인들, 하나님의 자녀들에게 부족함이 없도록 하나님께서 인도하신다는 말씀은 В новозаветное время всем спасенным людям, что Господь также будет давать нас снабжать всеми теми необходимыми вещами, что нужно для человека. 우리 시대에 살고 있는 성도들에게 하나님께서 또 예비한 것이 있다는 것을 알 수 있습니다. Что Господь в свое время все нам заранее приготовляет. 예, 그래서 누가복음 2장 31절, 32절 말씀에 보면 Евангелие от Луки, 2 глава, 31-32 стихи. 이는 만민에게 예비하신 것이요 Которые ты уготовил пред лицом всех народов. 이방에 비치는 빛이라고 말씀하셨고 Свет просвещению язычников. 예, 주의 백성 이스라엘의 영광이다 И 하였습니다. славу народа твоего Израиля. 예, 만민을 위해서 주님께서 예비하셨습니다. Господь уготовил, да, пред лицом всего народа. 예, 무엇을 예비했습니까? Как вы думаете, что тогда Господь приготовил? 신약 시대에 살고 있는 모든 사람들이 영원한 생명을 얻을 수 있도록 준비하셨습니다. Чтобы все люди, которые живут в Новом Завете, они могли получить жизнь вечную. Господь заранее все уготовил. 예, 히브리서 10장 5절에는 Евреям 10 глава, 5 стихе. 한 몸을 예비하셨다고 말씀을 Приготовил для 하셨습니다. нас одно тело. 예, 만민들이 죄로 인해서 사망으로 영원한 지옥에 갈 수밖에 없잖아요. Все те народы, которые из-за своих грехов, да, вот, должны были направиться в ад. 영원한 생명을 얻는 것이 아니었고 영원한 벌을 받을 수밖에 없었던 운명들이었습니다. У них была такая судьба, что вместо того, чтобы получить жизнь, они должны были получить вечное наказание Божие. 그래서 하나님의 영광과 그 보좌를 버리시고 이 낮고 낮은 몸을 입고 예수 그리스도가 이 땅에 오셨습니다. Поэтому Господь, оставив свою славу, величие, свой престол на небесах, и пришел воплотить человеческое в этот мир. 그래서 하나님께서는 이 말씀처럼
한 몸을 준비하셨다고 Поэтому 말씀하셨습니다. Господь говорит, как и в этом стихе говорится, но тело уготовил мне. 예. 그리스도께서 이 땅에 오셔서 좀 전에 말씀드렸던 것처럼 모든 사람의 죄를 영원히 사해 주시는 그 일을 마치셨습니다. Иисус Христос, придя в этот мир, как я выше сказал, Он совершил это дело благой вести для нас. 그래서 모든 사람들이 예수 그리스도의 복음을 듣고 영원한 생명을 얻을 수 있도록 하나님께서 예비 준비하셨습니다. Чтобы все люди, уверовавшие во Христа Иисуса, могли получить жизнь вечную. 예. 하나님의 뜻이 무엇입니까? Как вы думаете, в чем заключается воля Божья? 예, 우리가 잘 알고 있는 디모데전서 2장 4절에 있는 말씀처럼 Как мы с вами очень хорошо знаем, первое послание к Тимофею во второй главе, в 4 стихе написано: 모든 사람이 구원을 얻고 진리에 이르기를 원하신다고 말씀하셨습니다. Бог, который хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины. 예, 요한복음 6장 40절에 И также Евангелие от Иоанна, 6 глава, в 40 стихе. 내 아버지의 뜻은 아들을 보고 믿는 자마다 영생을 얻는 이것이니 마지막 날에 내가 이를 다시 살리리라. Воля пославшего меня есть та, чтобы всякий, видящий Сына и верующий в Него, имел жизнь вечную, и я воскрешу его в последний день. 너희는 예수를 보지 못하였으나 사랑하는도다라는 말씀처럼 И также есть такое слово, которого вы, не видев Иисуса, любите. 우리는 눈으로 직접 예수 그리스도를 볼 수 없었죠. Конечно, мы с вами глазами еще не видели Иисуса, 그러나 복음의 말씀을 듣고 예수 그리스도의 사랑을 알게 되고요. но услышав слово благой вести, мы познали Божию любовь к нам. 하나님의 말씀을 통해서 그리스도의 사랑을 발견했습니다. Через любовь Божию мы также распознали любовь Христову к нам. 그래서 그리스도를 사랑하지요. То есть в результате у нас появилась любовь ко Христу. 믿음을 통해서 Через веру. 그 사랑을 확실히 알게 되었습니다. Через веру мы с вами теперь точно знаем, какова это любовь Христа к нам. 이 믿음을 통해서 영원한 생명을 얻었습니다. Через эту веру мы с вами получили жизнь вечную. 예. 요한복음 10장 28절에 있는 말씀처럼 Евангелие от Иоанна, 10 глава, 28 стих. 내가 저희에게 영생을 주는 영원히 멸망치 아니할 터여 또 저희를 내 손에서 빼앗을 자가 없느니라는 Я даю 말씀처럼 им жизнь вечную, и никто не погибнет вовек, и никто не похитит их из руки моей. 하나님께서 계획하시고 Господь Бог запланировал заранее. 우리 주님께서 복음을 완성하셔서 И сам Иисус, придя в этот мир, Он совершил это в деле. 많은 그리스도인을 통해서 복음이 전해졌습니다. Через многих спасенных христиан Он начал передавать это слово, и благая весть дошла до нас. 하나님께서 준비하신 것입니다. То есть Господь все это приготовил для нас заранее. всё. 하나님께서 예비하신 것이기 때문에 Потому что Господь уготовил нам всем. 믿는 자들에게 주신다고 И 말씀하셨습니다. сказал также, что это будет дано всем верующим людям. 영원히 멸망치 않는다고 Что 말씀하셨습니다. никто не погибнет теперь. 왜? Почему? 영원한 생명이기 때문에 그래요. Потому что это есть жизнь вечная, дающая Господь Бог нам. 하나님의 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이를 믿는 자마다 멸망치 않는다고 И 말씀하셨습니다. также Господь Бог говорит: «Ибо так возлюбил мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». 예, 하나님이 주시는 영원한 생명은 믿음으로써 얻는 것입니다. То есть жизнь вечную человек может получить, уверовав во Христа Иисуса. 예, 좀 부족하다고 생각하는 사람들이 많지요. Очень много тех людей, которые думают: мне чего-то еще не хватает. 그래서 무엇인가 좀 열심히 하면은 Поэтому от меня требуется, чтобы я еще усерднее что-то совершил. 영생을 얻은 것 같게 생각하는 Тогда только 사람들이 я 있어요. получу жизнь вечную. Да? Есть такие люди, которые так мыслят еще. 반대로 잘 못하면은 부족한 것 같고 걱정하는 사람들이 있다는 뜻이죠. Наоборот, да, вот с другой стороны, есть люди, которые говорят:
от того, что я ничего не совершил, поэтому я не могу получить эту жизнь вечную. 예, 우리 사람은요, 하나님께요, 온전히 드릴 수 있는 것이 아닙니다. Человек, он такое существо, что он от себя совершенное что-то не может Богу 그 преподнести. 말은 사람이 무엇을 드려서 하나님을 의롭게, 하나님 앞에 의롭게 되는 것이 분명하지 않다라는 말씀처럼 Это, другими словами, означает то, что человек перед Богом, принося Богу что-то, он никак не может оправдать себя. 하나님 앞에 한참 부족하다는 것을 얘기할 수 있지요. Как бы он, человек, не совершал что-то, он также будет ощущать, что он немощный человек, бессильный. 예, 하나님이 그것을 원하시는 것이 На 아닙니다. самом деле Бог не этого желает от человека. 하나님께서 해놓으신 것을 믿고 받기를 원하시는 Бог 것입니다. желает, чтобы человек просто уверовал в то, что Господь уже совершил ради него. 하나님이 부족함이 없이 해놓으셨기 때문에 그것을 받은 사람들은 부족함이 없는 거예요. Почему? Потому что Господь уже совершил, уже приготовил все необходимое для человека. Стоит человеку просто принять и поверить в эту истину. 예, 그렇기 때문에요. 하나님 앞에 나아갈 때도요, 당당히 나아갈 수 있습니다. Поэтому такой человек, который приходит к Господу, он может пройти с дерзновением. 예. 왜 부족하다고 생각하냐면요. Почему же человек тогда думает, что ему чего-то еще не хватает? 우리는 좀 생각해 봐야 되겠죠. Стоит над этим тоже нам подумать. 고린도후서 13장 5절에 있는 말씀처럼 믿음이 있는가 확증하고 확신할 필요가 있습니다. Второе послание Коринфянам, 13 глава, в 5 стихе говорится: «Испытывайте самих себя, верили вы или нет». 예. 어쨌거나 하나님이 주시는 온전한 믿음을 가진 그리스도인들은요. 에베소서 3장 12절에 있는 말씀처럼 Как бы там ни было, спасенные христиане должны будут всегда испытывать свою веру. Ефесянам 3 глава, в 12 стихе. 우리가 그 안에서 그를 믿음으로 말미암아 담대함과 하나님 앞에 하나님께 당당히 나간다는 말씀처럼 В котором мы имеем дерзновение и надежный доступ через веру в Него. 하나님의 은혜는 하나님의 주시는 영원한 생명은 부족함이 없습니다. Божья благодать, Божья любовь, что дается нам от Бога, если человек получит этого, он никак не будет испытывать какой-то недостаток. 하나님 앞에 온전한 믿음은 하나님 앞에 담대함과 당당히 나갈 수 있도록 하는 것입니다. Почему? Потому что настоящая вера в Господа — это есть иметь дерзновение и надежный доступ. 믿음을 통해서 영원한 생명을 예비해 주시고 우리에게 주셨기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что через веру Господь уже нам приготовил эту жизнь вечную. 뿐만 아니고 구원받은 하나님의 자녀들에게 하나님께서 때마다 일마다 은혜를 주십니다. И кроме этого, спасенным людям Господь также дает своевременную благодать. 특히 이제는 하나님의 속해져 있는 양식과 음료를 먹을 수 있도록 하나님께서 준비해 주셨습니다. Особенно сейчас Господь дает, приготовил нам нужное питье и нужную пищу. 예, 고린도전서 10장 3절 4절 말씀 Первое 찾아보시겠습니다. послание Коринфянам, 10 глава, 3-4 стихи вместе откроем. 고린도전서 Новый Завет, первое послание Коринфянам, 10 глава, 3절 4절 말씀이에요. 3-4 стихи. 찾았으면 같이 한번 Если 읽겠습니다. открыли 2 стиха, вместе прочитаем. «И все ели одной души духовную пищу, и все пили одной души духовное питье. Ибо пили из духовного последующего камня, камень же был Христос». 예, 이 말씀처럼 그리스도를 통해서 신령한 반석이신 그리스도를 통해서 И как в этом стихе говорится, через Иисуса Христа 신령한 식물을 먹고 신령한 음료를 마십니다. мы с вами получаем духовную пищу, духовное питье. 예, 신령한 양식과 음료는 식물은 무엇입니까? Как вы думаете, что значит тогда это духовная пища, духовное питье? 베드로전서 2장 2절에 있는 말씀처럼 Первое послание Петра, 2 глава, 2 стих.
갓난 아이들같이 신령하고 순전한 젖을 참하라. Как новорожденные младенцы, возлюбите чистое, словесное молоко. 신령한 순전한 젖이 무엇입니까? 하나님의 Чистое, 말씀이잖아요. словесное молоко, что означает? Это есть Слово Божие. 예, 하나님의 말씀으로 우리의 양식을 하나님께서 주시는 것입니다. То есть Словом Божиим мы должны будем снабжать свою душу. 마태복음 4장 4절 말씀 여러분들 잘 아시지요? От Матфея 4 глава, 4 стих, вы тоже хорошо знаете. 사람이 떡으로만 살 것이 아니요 하나님의 입으로 나오는 모든 말씀으로 살 것이다. Не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. 하나님의 신령한 영의 양식을 하나님께서 준비해 주시고 우리에게 주시는 것입니다. То есть Господь для нас приготовил эту духовную пищу, и этой пищей питает нас постоянно. 신령한 음료는 무엇입니까? А как вы думаете, что тогда означает это духовное питье? 요한복음 7장 38절 39절에는요. От Иоанна 7 глава, 38-39 стих. 목마른 자들은 다 내게로 나오라고 주님께서 Иисус как 말씀하셨어요. говорил, да, все жаждущие, идите ко мне и пейте. 예, 그것은 성령을 받아서 속에서 영원히 마실 수 있도록 생수의 강이 흐른다고 말씀을 하셨습니다. То есть Иисус говорит, да, то есть тот человек, который получает Духа Святого, из чрева его потекут реки воды живой. 우리의 영혼의 갈증을 해결하는 하나님의 생명, 하나님의 영원한 신령한 음료를 우리에게 주시는 것입니다. Почему? Потому что Господь дает нам это духовное питье для того, чтобы утолить нашу жажду духовную. 목마른 자들이 갈증을 해결할 수 있도록 인생의 어려움 가운데 해결할 수 있도록 성령의 역사를 통해서 우리의 마음을 시원하게 해주시는 것입니다. То есть через действие Духа Святого Господь содействует в нас так, чтобы все жаждущие люди, они могли разрешить все свои душевные проблемы. 예, 성령의 역사를 통해서 얻어지는 것입니다. Через действие Духа Святого мы получаем все, что необходимо для нашей души. 예, 요한복음 6장 63절 말씀에 보면은요. Евангелие от Иоанна, 6 глава, 63 стих. 살리는 것은 영이니 육은 아니라 내가 너희에게 이런 말이 영이요 생명이라고 Дух 말씀하셨습니다. животворит плоть же, не пользует немало. Слова, которые говорю я вам, суть дух и жизнь. 예, 이 하나님의 신령한 음료를 통해서 영이 양식을 얻고 살아서 역사하게끔 하시는 것입니다. Через духовное питье, да, вот наша душа может жить, действовать. 그리고 영의 생명을 유지할 수 있도록 신령한 양식을 주시는 И 것이에요. Господь также дает нам эту пищу духовное питье, для того, чтобы мы могли бы также всегда снабжать свою душу. 예수님께서 많은 사람들을 모아놓고 천국 복음의 말씀을 전할 때요. Иисус, когда перед многими людьми говорил слово о Царстве Божьем, 많은 사람들이 모였습니다. многие люди также собирались пред Ним. 여러분들이 잘 아시다시피요. И как вы знаете об этом хорошо, 예수님께서 오랜 시간 말씀을 전하실 때 많은 사람들이 잘 들었습니다. Иисус, когда долгое время им проповедовал слово, многие люди также слушали. 예, 그래서 잘 듣는 그 사람들을 불쌍히 주님께서 여겨주셔서 И также Иисус Христос, глядя на всех этих людей, жалился над ними. 보리떡 5개와 물고기 2개를 통해서 5,000명을 먹이셨습니다. И также Он, Иисус, тогда прокормил 5000 человек 5 хлебами, 2 рыбками. 그러고 나서 많은 사람들이 모였을 때에 И многие люди, когда собрались перед Иисусом, 예수님께서 그런 기적과 이적을 나타내는 것을 병고침을 원해서 많은 사람들이 모였습니다. многие люди, конечно, собрались перед Ним для того, чтобы увидеть все те знамения, чудеса, которые Иисус совершал. Многих людей, больных исцелял. 그런데 예수 그리스도께서 천국 복음을 전하실 때에 Но когда Иисус начал говорить все эти слова о Царстве Божьем, 많은 사람들이
같이요. 다 갔습니다. Многие люди начали отходить понемножку от него. 그 내용이 요한복음 6장 내용이에요. Об этом написано в книге от Иоанна в 6 главе. 그래서 주님께서요 제자들에게도 И 말씀하셨습니다. тогда Иисус говорит своим ученикам: 너희도 가려느냐? вы тоже уйдете от меня. 예, 그랬을 때 시몬 베드로가 대답했죠. Тогда отвечает Симон Петр. 이게 68절 В 말씀이에요. 68 стихе есть его ответ. 주여, 영생의 말씀이 계시며 우리가 누구로 가오리까? Господи, к кому нам идти, ибо Ты имеешь глаголы вечной жизни. 주님이 전해주시는 그 말씀은 영생의 말씀이었습니다. То, что Иисус говорил, то, что Иисус проповедовал, эти слова, они имели жизнь. 하나님의 말씀은 구원받은 그리스도인의 영의 양식으로 То есть Слово Божие – это есть духовная пища для человека спасенного. 생명으로 이 시간에도 전해주고 있는 И 것입니다. как жизнь передается в это время тоже. 예, 주님께 있다는 것을 이렇게 우리는 알 수 있습니다. Как можем узнать, что это слово жизни есть у Господа? 주님이 함께하는 몸이 된 교회 가운데에서 주님의 말씀이 있고 И Слово Божие пребывает в том месте, где пребывает сам Господь в церкви. 그리고 그 안에 있는 구원받은 그리스도인들에게 영의 양식으로 하나님께서 신령하게 먹이시고 기르시는 것입니다. Также духовную пищу Господь дает всем людям, которые пребывают в этой церкви, которые есть тело Христово. 예. 하나님께서 몸이 된 교회를 통해서 신령한 음료를 마시게 하시는 것이란 말입니다. Также через церковь свою Господь дает нам это духовное питье. 그래서 주님께서 말씀하셨습니다. И поэтому и Господь говорит: 내 안에 거하라. прибудьте во мне. 내 안에 거하면 나도 함께 하신다고 말씀하셨습니다. Если будете во мне, и я в вас пребуду. 저절로 과실을 맺을 것이다 말씀을 Тогда будете 하셨죠. приносить сами с собой плоды ваши. 하나님께서 구원받은 그리스도인들이 신령한 하나님의 양식을 먹고 마시고 갈 수 있도록 준비해 주신 것입니다. Господь всегда приготовляет нам, чтобы мы с вами, пребывая в Господе, могли питаться духовной пищей и дает также необходимое питье духовное. 예, 처음에는 코로나19 때문에 많은 사람들이 설마 그것이 있느냐 생각들을 많이 했습니다. Вначале, когда коронавирус только стал появляться, только начал распространяться, многие люди говорили: да неужели вирус этот существует? 키르기스탄의 많은 사람들을 믿지 않았습니다. Многие кыргызстанцы тоже не верили этому. 그리고 자기는 건강하니까 괜찮다고 생각을 И 했죠. дальше все люди успокаивали себя тем, что я здоровый, меня не может заразить этот вирус. 그래서 마스크를 쓰라 해도 마스크를 쓰라고 하는 Как бы 거 쓰고 людям не 다니는 사람들은 говорили, что 비웃었습니다. нужно одевать маски, люди наоборот насмехались. 그런데 지금은 어떻게 됐어요? А знаете, сейчас что происходит? 다들 무서워하고 겁이 나서요. Все люди боятся уже. 예, 두려워하고 있잖아요. Страх есть у людей сейчас. 예, 그리스도인들도 좀 생각을 해야 됩니다. Спасенные люди, мы тоже должны будем хорошенько подумать. 주님께서는 몸이 된 교회를 통해서 우리 형제자매님들을 보호하시고 인도하시는 것입니다. Господь также сейчас оберегает, защищает нас всех через свою церковь, которая есть тело Его. 교회에서 함께 생각하고 교제하는 내용들을 잘 들으신 우리 형제자매님들은 안전하지 않습니까? Все братья и сестры, которые прислушиваются всем тем словам, что говорится в церкви, мы с вами, слава Богу, в безопасности. 이런 일들을 생각해 볼 때 우리는 주님께서 또 준비하신 한 가지를 찾을 수가 있어요. Когда мы с вами подумаем обо всем этом происходящем, мы с вами можем подумать еще об одном, что можно найти в Господе. 주님께서 말씀하셨습니다. И сам Господь как сказал: 주님 자녀로 살아가는 것은 평탄한 길이 아니라고 말씀하셨어요. чтобы жить как Дитё Божие в этом мире, не всегда он будет идти по ровному пути. 예, 복음과 함께 고난을 받으라는 말씀처럼 И также есть такое слово в Библии, что нужно также нам страдать
благой вести. 인생엔 수고와 슬픔뿐이란 말씀처럼 И также есть такие слова, что говорится, труд и болезнь, да, в жизни у человека. 의를 위해서 주님의 이름을 위해서 살아가는 자들은 핍박도 있다고 말씀을 Те 하셨습니다. люди, которые будут жить ради правды Божией, они будут гонимы. Есть такие слова еще. 예, 그렇습니다. Есть. 우리에겐 고난이 있고 힘든 것이 있고 У 어려운 нас 것들이 있고 тоже могут быть в жизни страдания, трудности. 그럴 때마다 하나님께서 피할 길을 주시는 것입니다. Эти невзгоды, но каждый раз Господь дает нам путь, как можно будет избежать этого всего. 고린도전서 Первое послание к 10장 Коринфянам, 13절 10 말씀이에요. глава, 13 стих, вместе открою. 예, 찾으셨으니까요. 찾아놓은 곳이니까 또 같이 한번 읽겠습니다. 1 Коринфянам, 10 глава, 13 стих, вместе прочитаем. «Вас постигло искушение не иное, как человеческое, и верен Бог, который не попустит вам быть искушаемыми сверх сил, но при искушении даст и облегчение, так, что вы могли перенести». 예, 이 말씀처럼요. 감당치 못한 시험을 하나님께서 허락지 않으셨습니다. Господь, как и в этом стихе говорит, да, Он не дает такие искушения, чтобы человек не справился. 뿐만 아니고 시험 당할 즈음에 하나님께서는 피할 길을 주신다고 Но 말씀하셨습니다. если даже Он даст эти искушения, Он даст также облегчение. 예, 하나님이 준비하셨기 때문에 피할 길을 내사 우리로 피할 수 있도록 Почему? 하시는 Потому 것입니다. что Господь и приготовил тот путь для того, чтобы нам избавиться от этих трудностей. 예, 이 피할 길을요 여러 가지로 생각할 수 있습니다. Путь, куда можно избежать, можем также сказать в нескольких вариантах. 예, 이런 어려운 질병에 세계적으로 확진이 돼서 많은 사람들이 죽어가는 이런 어려움 때도요. Например, сейчас все эти невзгоды, да, все эти недуги, все эти вирусы, которые распространился по всему миру. 예, 마치요 애굽 땅에 살던 이스라엘 백성들에게 하나님께서 피할 길을 주셨던 것처럼 То есть равномерно тому, когда израильскому народу, когда он жил в Египте, дал им путь, как избежать этих всех страданий. 이 구원받은 그리스도인들 또 하나님을 찾는 모든 자들에게 피할 길을 하나님께서 예비해 주시는 겁니다. Также Господь приготовляет путь, как можно избежать спасенным христианам. 예, 저는 이렇게 생각해 봤습니다. Я по-своему так поразмышлял. 예, 잠언 2장 6절 7절 말씀에 보면은 Притча, 2 глава, 6-7 стихи. 요한은 지혜를 주신다고 말씀하셨습니다. Господь дает мудрость. 지식과 명철을 내신다고 말씀하셨습니다. Из уст его знание и разум. 그래서 그는 정직한 자를 위해서 완전한 지혜를 예비하셨다고 하셨습니다. Он сохраняет для праведных спасение. Он щит для ходящих непорочно. 예, 그렇죠. 그래서 온전한 자에게 방패가 되게 하신다는 말씀처럼 То есть он становится как щит для тех, которые ходят непорочно. 예, 완전한 지혜를 통해서 피할 수 있도록 하나님께서 Через 하신다고 совершенную 생각해봤습니다. свою мудрость Господь дает спасенным людям путь избежать этого. 예, 바이러스로 고난을 받을 수 있습니다. Из-за коронавируса, да, может человек претерпеть какие-то трудности. 예, 근데 그것을 피할 수 있도록 이겨낼 수 있도록 하나님께서 또 지혜를 주신 Но 거잖아요. в то же время Господь дает мудрость человеку, чтобы можно было бы избежать этих всех трудностей, этих всех болезней. 완전한 지혜를 통해서 피할 수 있도록 하나님께 하신다는 것은 Потому что Господь через совершенную свою мудрость дает все эти пути. 잠언 9장 10절에 있는 말씀처럼 И притча в 9 главе, в 10 стихе. 지혜의 근본은 여호와를 경외함입니다. Начало мудрости, страх Господень. 명철은 여호와를 아는 것입니다. И разум познать Его. 예, 그렇습니다. 하나님을 경외하는 삶을 통해서 우리의 피할 길을 얻도록 하나님께서 완전한 지혜로 인도하시는 것입니다. Если человек, конечно, имеет страх Господень, Господь такому человеку дает также
свою мудрость и также путь, чтобы можно было бы избежать этих трудностей. 또 하나님께서 준비하신 한 가지를 생각해 봅니다. Можем подумать еще об одном, что Господь для нас приготовил. 하나님께서요, 영원한 생명을 얻은 하나님의 자녀들에게 준비하신 것이 있어요. Своим детям, которые имеют жизнь вечную, что Он еще приготовил? 예수님께서는 요한복음 14장 1절로 3절 말씀을 보면 Евангелие от Иоанна, 14 глава, 1-2 стих, если посмотрите. 예, 아버지 집에 예비하러 간다고 주님께서 말씀하시고 예비를 다 하면은 또 오신다고 말씀하셨어요. Иисус также говорит, да, что в доме Отца Моего обителей много. Я иду для того, чтобы вам приготовить. И когда все будет приготовлено, я приду за вами. 예, 사도 바울께서는요 고린도전서 2장에 있는 말씀에 보면은 Апостол Павел в книге Первое послание к Коринфянам во 2 главе 예, 하나님께서 예비하신 것은 우리가 생각지 못하고 보지 못했던 것이라고 말씀하셨습니다. говорит о том, что то, что Господь нам приготовил, что нам невозможно представить, то, что не видели наши глаза, то, что мы не слышали своими ушами. 지금도 많은 사람들이 병 때문에 아파하고 고통스러워하고 있습니다. Сейчас многие люди из-за этой болезни страдают, болеют. 하나님께서 영원한 생명을 주신 것은요. То, что Господь дал жизнь вечную, 아픈 것도 없고 눈물도 없고 고통도 없고 슬픔도 없는 것입니다. то есть Господь приготовил для нас такую жизнь, что нет там ни слез, ни болезни, ни смерти, ни плача. 예, 마태복음 25장 34절에 있는 말씀처럼 Евангелие от Матфея, 25 глава, 34 стих. 아버지께 복을 받은 자들이라 말씀하셨고 Те люди, которые получают благословение Отца, 예, 창세로부터 너희를 위하여 예비된 나라를 상속하라고 말씀하셨습니다. придите, благословенные Отца Моего, наследуйте царство, уготованное вам от создания мира. 하나님께서 예비한 나라, То, что Господь нам приготовил, это царство свое. 이 땅에 있는 나라가 아닙니다. Не в этом мире. 우리의 시민권은 하늘에 있다고 Наше 말씀하셨습니다. жительство на небесах, говорит Господь. 하나님께서 천국을 예비하셨고 То есть для нас всех Он приготовил вечное царство, вечный рай. 하나님과 영원히 찬송하면서 행복하게 살 수 있는 나라를 준비하신 것입니다. Приготовил нам такое царство, где мы с вами можем пребывать вечно с Богом, вечно прославляя Его. 히브리서 11장 16절 말씀을 찾아보시겠습니다. Новый Завет к Евреям, 11 глава, 16 стих, вместе откроем. Новый Завет, послание к Евреям, 11 глава, 16 стих. 저희가 이제는 더 나은 본향을 사모하니 곧 하늘에 있는 것이라. 그러므로 하나님이 저희 하나님이라 일컬음을 받으심을 부끄러워 아니하시고 저희를 위하여 한성을 예비하셨느니라. Но они стремились к лучшему, то есть к небесному. Посему и Бог не стыдится их, называя себя их Богом, ибо Он приготовил им город. 하나님의 곧 우리가 하나님께로부터 나와서요 하나님께 갑니다. Мы с вами пришли от Бога и дальше возвратимся к Богу. 예, 본향이라고 우리의 옛 집이라고 말씀하고 있지요. То есть возвратимся к небесному, то есть куда и мы с вами принадлежим. 예, 하늘에 있는 하나님의 준비하신 한 성이 있습니다. Есть также один город, что Господь приготовил его для нас. 천국이지요. Это есть рай. 하나님께서 그것을 준비해 주신 것입니다. Господь этот рай приготовил для всех нас. 예, 저도 궁금합니다. 빨리 Мне 가보고 тоже 싶습니다. интересно, как он выглядит, да, куда я попаду. Хочется быстрее туда попасть. 주님께서 속히 오리라 말씀하시는 것처럼 И как Иисус говорит, все грядут скоро. 예, 어서 오십시오 주님 하는 말씀처럼 И также говорится, да приди Иисус. 예, 그곳에 빨리 가보고 싶습니다. Хочется быстрее пойти в такое место, что Господь нам приготовил. 그런데요, 아직도 하나님의 사랑을 깨닫지 못한
이곳에 많은 이루어져 있는 영혼들이 있어요. Но в этом мире все еще очень много людей, которые еще не познали Божию любовь. 이 영원한 천국을 얻어야 될 사람들이 아직도 많이 있어요. Это значит, очень много людей в этом мире, которые еще не наследовали Царствия Божьего. 그분들에게 복음을 전할 수 있는 기회를 주시기를 원합니다. И также я прошу у Господа, чтобы Он дал мне такую возможность благовествовать именно таким людям. 그런 기회를 얻고 싶습니다. Хочу еще больше получить таких возможностей от 그 Господа. 기회 중에 또 우리 학예 수양회가 기회라고 생각합니다. И всех этих возможностей летняя конференция тоже может стать одной возможностью. 우리는 이를 위해서 함께 기도하고 준비해야 И 되겠습니다. ради этой конференции, для того, чтобы воспользоваться этой возможностью, мы тоже должны будем готовиться и молиться. 디모데후서 4장을 찾아보시겠습니다. Также откроем вместе Новый Завет, второе послание к Тимофею, 4 глава, 7절, 8절 말씀이고요. 7-8 стихи. 제가 읽겠습니다. Я прочитаю. 내가 선한 싸움을 싸우고 나의 달려갈 길을 마치고 믿음을 지켰으니 Подвигом добрым я подвязался, течение совершил, веру сохранил. 이제 불어는 나를 위하여 의의 면류관이 예비되었으므로 주 곧 의로우신 재판장이 그날에 내게 주실 것이니 내게만 아니라 그의 나타나심을 사모하는 모든 자에게입니다. А теперь готовится мне венец правды, который даст мне Господь, праведный судья, в день оный, и не только мне, но и всем возлюбившим явление Его. 구원받은 그리스도인들을 성경 말씀에는 하나님의 군사라고 말씀하셨습니다. В Библии также спасенных христиан Бог называет своими воинами. 우리의 싸움은 육에 관한 싸움이 아니라고 И 말씀하셨고 также говорится, наша борьба не с этим миром, 눈에 보이지 않는 악의 영들과 싸움이라고 말씀하셨습니다. а наша борьба с невидимым этим миром, да, со злыми духами. 인생은 이 선한 싸움을 싸우는 것입니다. То есть в жизни мы с вами постоянно ведем эту борьбу. 잠언 24장 11절 12절에 있는 말씀처럼 Притча 24 глава в 11 стихе. 사망으로 달려가고 살육을 당하게 해서 끌려가는 자들을 구원하지 않지 말라는 말씀처럼 Спасай взятых на смерть, и неужели откажешься от обреченных на убиение? 마귀에게 잡혀서 영원한 지옥으로 끌려가는 그 생명들을 살리기 위한 선한 싸움입니다. То есть должны будем вести такую борьбу добрую, что должны будем спасать тех людей, которые подданы власти сатаны и направляются в ад. 주님이 복음을 완성하는 그 걸음을 걸어가셨고 Иисус, совершив это дело спасения, Он пошел по этому пути правды. 요한복음 16장과 창세기 3장에 있는 말씀처럼 От Иоанна 16 глава и книга Бытие 3 главе. 주님이 이기셨고 주님이 사탄의 머리를 부셨다는 말씀처럼 Что Господь Иисус сам победил сатану. 그 선한 싸움에 많은 믿음의 선진자들이 달려갔습니다. И по этому пути многие верующие люди, они тоже пошли по этому пути. 우리는 그 뒤를 따라가는 하나님의 자녀들입니다. Мы с вами также являемся детьми Господа, которые также идем следом за этими людьми. 우리가 걸어가야 되고 우리가 달려가야 될 그 길입니다. Это есть тот путь, по которому мы с вами должны будем идти. Это путь, по которому мы с вами должны будем бежать, стремиться. 믿음을 지키고 그 걸음을 가야 되는 Должны 것입니다. будем сохранить эту веру. 물론 어렵습니다. Конечно, этот путь, он нелегкий. 그러나 마쳤을 때는 Но когда мы с вами завершаем идти по этому пути, 사도 바울께서 말씀하셨던 것처럼 как апостол Павел сказал, 의의 면류관을 예비되어 주시고 что и для нас Господь готовит свой венец правды, 주님의 나타나심을 사모하는 모든 자에게 준다고 말씀하셨습니다. что Господь уготовил этот венец правды всем людям, которые ожидают явления Его. 우리도요 달려가서 믿음을 지켜서 의의 면류관을 얻어야 되지요. Мы с вами тоже должны будем стремиться, мы тоже должны будем бежать по этому пути для того, чтобы сохранить свою веру, и каждый
получил свой венец от Бога. 고린도전서 9장 말씀에 보면은 Первое послание Коринфянам в 9 главе. 세상에서도 상을 얻기 위해서 이 다름질하는 운동선수를 통해서 말씀해 주셨습니다. И также Господь Бог говорит, да через тех людей, которые в этом мире соревнуются, многие люди бегут на ристалище для того, чтобы получить свою награду. 많은 사람들이 다름질할지라도 상을 얻는 자는 하나다라고 말씀하셨어요. Все люди бегут, все люди стремятся, но один из них получает свою награду. 예. 이 상을 얻는 사람은요, 운동 법칙에 따라서 결승을 통과하고 좋은 성적을 받았을 때 상을 얻습니다. Спортсмены, которые бегут, они также по правилам всего этого спорта достигают своей цели, тогда только он получает свою награду. 예, 우리 구원받은 그리스도인들은 하나님의 말씀을 지켜가면서요. Спасенные христиане должны будут идти, соблюдая Слово Божие. 선한 싸움을 싸우고 달려가는 것입니다. Должны будут вести эту борьбу добрую для того, чтобы сохранить свою веру. 이 세상의 상은 썩습니다. Награда этого мира, да, может также исчезнуть, оно есть тленное. 예, 그래서 고린도전서 9장 25절에는 저희는 썩을 멸류관을 위해서 그렇게 산다고 되어 있죠. И 1 Коринфянам 9 глава, 25 стихе говорится, подвижники воздерживаются от всего, те для получения венца тленного, а мы нетленного. 예, 그렇습니다. 우리는 썩지 않을 것을 위해서 달려가는 것이 Мы 필요합니다. с вами бежим, мы с вами стремимся ради нетленного. 예, 오랜 지점이 얼마 남지 않았습니다. И остается очень мало времени для того, чтобы дойти до финиша, до определенной цели нашей. 그래서 요한계시록 22장 12절에 있는 말씀처럼 И книга Откровения, 22 глава, 12 보라 стих. 내가 속히 오리라. Все грядут скоро, 내가 줄 상이 내게 있다. возмездие мое со мною, 각 사람이 일하는 대로 갚아주리라. чтобы восстать каждому по делам его. 예, 그렇습니다. 하나님께서 주님께서는 우리에게 의의 멸류관, 의의 상을 준비하셨습니다. Господь приготовил также нам нашу награду, то есть наш венец. 예, 그래서 달려가는 그리스도인들에게 Спасенные 믿음을 지킨 христиане, 그리스도인들에게 그 которые, 왼손을 сохраняя свою веру, сейчас стремятся, сейчас бегут, Господь для них приготовил этот венец. 하나님께서 그리스도인들 신약 시대에 사는 그리스도인들을 위해서 이와 같은 것을 준비하셨습니다. И также Господь приготовил все это для тех христиан, которые живут в Новом Завете. 예, 부족함이 없이 풍성하게 하나님께서 준비하신 것입니다. Господь также дает нам обильное, все нам нужное, снабжает нас всем необходимым для нас. 시편 35편 8절 9절 말씀인데요. 35-й Псалом, 8-9 стихи. 하나님이여 주의 인자하심이 어찌 그리 보배로우신지요. Как драгоценна милость Твоя, Божия. 인생이 주의 날개 그늘 아래 피하나이다. Сыны человеческие в тени крыл Твоих покойны. 저희가 주의 집에 살찐 것으로 풍성할 것이라. Насыщаются от духа дома Твоего. 주께서 주의 복락의 강수로 마시우리다. И из потока сладостей Твоих Ты напояешь их. 우리 주님께서는 인자하심에 보배로우신 그것을 잘 나타내시는 거예요. Господь очень хорошо также показывает, проявляет свою милость. 8절에 있는 말씀처럼요. Как в 8 стихе. 주의 집은 살찐 것으로 풍성할 것이다. В 9 стихе насыщаются от духа дома Твоего. 예, 그렇습니다. 하나님 거하시고 하나님이 함께하는 곳에서는 살찐 것으로 풍성하게 하나님께서 예비해 주셨습니다. В доме Господнем, где пребывает сам Господь, там есть изобилие, есть полнота. 말씀처럼 구원받은 그리스도인들이 И как в Божьем Слове сказано, спасенные христиане, 주님 안에서 풍성이 없고 예비된 것을 얻으면서 부족함이 없이 살기를 могут 주님 получить 원하십니다. во всей полноте
и никогда не будут ощущать этот недостаток. 예, 다른 사람 말고요. Не кто-то другой человек, 말씀을 듣는 우리 각자 а каждый из нас, который слушает это слово. 주님의 목자 되시고 인도하심을 따라서 살 때에 Когда мы с вами будем дальше жить, как Господь нас поведет. 예, 주님께서 예배하신 것을 얻어서 부족함이 없이 살아가는 것입니다. Мы с вами должны будем получать то, что Господь нам приготовил. Тогда можем сказать, что я ни в чем не буду нуждаться. 예, 우리들 모두가 주님의 말씀을 따라서 믿음을 지키고 어려우지만은 그 걸음을 계속 걸어갈 필요가 있는 것입니다. Всем нам, конечно, нелегко идти по этому пути, но хочется, чтобы до конца мы с вами стремились, сохранили свою веру, соблюдая Слово Божие, чтобы дошли до конца. 그럴 때 하나님께서 우리를 지키시고 보호해 주시고 Господь 길러 주시고 인도해 тогда 주신 것입니다. будет еще больше оберегать нас, будет также защищать нас. 그렇기 때문에 하나님 앞에 천국에 가서도 주님을 찬양하고 찬양하는 И 것입니다. тогда мы с вами можем прославить Господа Бога не только на этой земле, но и тогда, когда предстанем пред Господом в раю. 예, 어려울 때일수록 주님을 더 의지하고 주님의 보호심 아래 거하는 삶이 되었으면 Чем 좋겠습니다. больше трудностей в жизни, хочется, чтобы тем больше вы уповали на Господа Бога и жили с Богом 뿐만 вместе. 아니고 마땅히 해야 될 것도 행하면서 살아야 И 되겠습니다. в то же время не только на словах надеяться, да, то, что требуется от нас, должное совершая, мы должны будем надеяться, уповать на Господа. 예, 같이 기도하시겠습니다. Вместе помолимся. 하나님 아버지 감사합니다. Господь Отец, благодарим Тебя. 저희들도 말씀을 통해서 하나님께서 준비해 주시고 저희들에게 주시는 은혜를 살펴보았습니다. Мы также сегодня посмотрели о Твоей благодати, что Ты, Господь, приготовил нам. 저희들 주님이 주시는 은혜 가운데서 부족함이 없이 주님 안에 거하는 삶이 되게 도와주시옵소서. Помоги, Господь, чтобы мы могли бы пребывать в Тебе и, не ощущая какого-то недостатка, мы могли бы всегда жить в изобилии. 그래서 주님을 찾기 어려운 때에 우리 구원받은 그리스도인들을 통해서 주님의 영광이 나타날 수 있도록 인도해 주시옵소서. В этом мире сейчас очень много трудностей, что не все люди могут находить Тебя. Господь, помоги, чтобы и в этой жизни мы могли бы сохранить свою веру. 우리 가라발타 교회 형제자매님들 주님께서 지켜주시고 안전히 보호해 주시기를 원합니다. Просим Тебя искренней душой, просим Тебя, Господь, чтобы Ты благословил всех наших возлюбленных братьев и сестер Карабалтинской церкви. 특별히 오늘 또 함께한 멀리에서도 함께 참여한 우리 형제자매님들 기억해 주시고 있는 곳에서 하나님의 은혜로 살펴 И 주시옵소서. также, Господь, просим Тебя, чтобы Ты позаботился о всех тех братьях и сестрах, которые издалека сейчас также слушают это слово, где бы они ни находились, чтобы Твоя благодать всегда пребывала вместе. 생 중에 계신 분들 속히 건강을 찾을 수 있도록 하나님께서 И 도와주시고 также, Господь, восстанови здравие и силы всем тем братьям и сестрам, которые находятся сейчас в болезни. 모든 것 하나님께 감사드리며 예수 그리스도의 이름으로 기도드렸습니다. За все Тебя, Господь, благодарим и молимся во имя Господа нашего Иисуса Христа. 아멘.